Привет, ребят! Продолжаем тему скрипа в салоне автомобиля в задней части. Есть предложение вытянуть все из багажника и проверить, вдруг что-то скрипит в багажнике. Сейчас так и сделаем. Посмотрим, что у нас тут в багажнике есть. А тут чего только нету. Так. Масло. Масло, я думаю, скрипеть не может. Вот, сейчас мы все вложим на поддон. Так, тут пусто. Здесь так, это сумочка, которую давали. А это, ребята, скажу вам. Так, что написано? Грецкий. Это самогон, настойный на грецком орехе. Целая полтораха. А вот еще одна. Только это что? Может, он скрипит. Просится наружу. Кедр. Это кедр. Охренеть. Это кум у меня делает. Высший класс. Подогнал. Вожу в багажнике. Так. Получается, это все здесь лежит. Вот он поддон. Смотрите. Все на поддоне. Вы сможете вот так вытянуть. Вот так вот. Свои там, что там, эти коврики, которые резиновые. Также теперь снять и вытянуть. Берем двумя руками. Космос, не ругайся. Все положил. Это собака у меня такая. Космос. Бернский зенинхунд. Красавчик. Так, что у нас здесь? Космос. Успокойся. Поднимаем полочку заднюю. Смотрим, что в подполье. Так. Нет ли скрипа случайно? Давайте все вытянем отсюда. Вытянем. Рассоединяем. Ох. Так, поставим сюда. Так, что здесь? Это сетки в багажнике, даже еще на спалах. Мне интересно, эта полочка не может закрепить как-нибудь? Что здесь? Тоже сюда положим. Так, ну запаска. Прикинь, это не могло скрипеть? Что, достанем запаску? Ну, давайте достанем. Так. Положим сюда. Так. Космос, да не ругайся. Ого. Это запаска. Запаска здесь. Так, ладно. Что у нас? Ну это вроде жестко так. Закрываем. Ну, полка не скрипит. Закрываем. Сейчас поедем. Так, космос, хватит. Как бы нам самогон не переехать. Так, сейчас я возьму. Сюда переложу. Ну все. Сейчас заведем. Попробуем проехать. Так, в салоне включаем. О, нас встречает наша надпись красивая. Запускаем. Так, включим свет. Это выключим. Направлю телефон назад. Одна лампочка горит. Вот. Включим. Послушаем. Вдруг это правда колесо трещало. Так. Что, пробуем ехать назад.
скрип есть. Даже при пустом багажнике все скрипит. Заезжаем обратно. Что же это может быть? Я сейчас проведу еще такой эксперимент. Попробуем с открытой дверью. Может, дверь скрипит? Открываем заднюю дверь. Вот так с открытой проехать. Так. Дверь открыта. Убираем ручник. Убираем ручник и пробуем. Так. Назад. А с открытой дверью, мне кажется, не скрипит. А, ну. Да, с открытой дверью не скрипит. Именно. Сейчас попробуем еще раз закрыть. Еще раз попробуем проехать. Дверь закроем. А что же может тут в дверях скрипять? Интересно, а ну. Дверь, что ли, на резинках как-то скрипит? Ну-ка. Так. Дверь закрыли. Да, сразу заскрипело. Да, это скрипит дверь. Это дверь скрипит, оказывается. Сейчас попробуем чем-нибудь смазать. Если что-нибудь есть у меня. И проехать заново. Интересный поворот.